если б знали вы, с какого сора растут стихи, не ведая стыда, написала колись одна відома російська поетеса. Я цитую російською мовою, тому що перед вами зараз виступить єдиний в нашій організації поет, який пише російською мовою. Це Михайло Полюга. Він за фахом юрист, але детективів він не пише. Він пише прекрасні вірші і про кохання, зокрема. Якщо ви хочете познайомитися з його вишуканою, ніжною і образно наснаженою поезією, прочитайте його книги. А в нього останнім часом вийшло кілька поетичних збірників, або хоча б уважно прослухайте його на цьому вечорі. Прошу, Михайло. Дорогі друзі, я вибрав для вас несколько стихотворений, написаних як зовсім недавно, так і в роки, уви, давні, в дні юності. Об'єднує їх одно, то, що вони мені близькі. Прилечь, глаза закрив, все дощ да дощ. И день за днем, и час за часом длится, как дождь по жизни краешком пройдешь, чтобы отшуметь и в землю просочиться, уйти, как сон, во тьму небытия, затем зайти травой, пробиться кленом, и верить в то, что вечен буду я в бессмертном мире, мокром и зеленом. Приоткройся, тайна бытия, ничего не надо бы иного. Тайники души мои хранят, жизнь и смерть, молчание и слово. Приоткройся, что сокрыто тьмой, свет откуда, как явление Божье. Было, есть и будет что со мной, я вершина или же подножье. Приоткройся, дай надежду в том, что за бездной спрятано хаоса. Мысли, духа и любви росток, или мимолетность папиросы. Смысл и суть, беспамятство и тлен, лишь вопросы, там, где нет ответа. Приоткройся, подними с колен на меже заката и рассвета. Как мне больно за все, что сбылось, ведь бывалось ведь все это без вас, без пленительнейших из глаз, сколько чувств над землей пронеслось. Как мне больно за все, что во мгле зарождается, в будущем сбыться, ведь уже никогда на земле нам не встретиться и не влюбиться. Как мне больно за все, что сейчас совершенством восторг вас приводит. Совершенно любовь не находит. Вас, моя совершенная, вас. Не печалься, жизнь светла, только малость горьковата, и на счастье небогата, и спалить тебя дотла. Сколько в мире светлых дней, солнце, птицы в поднебесье, даже если лживые песни и страшны дела людей. Отчего в тебе печаль? Пусть прекрасная мгновенно, но за этот миг нетленный ничего, поверь, не жаль.